тобой. И с тобой, Иисус, так легко и спокойно, и душа полна мир, тишина, благодать. Ни болезни, ни голод, ни скорби, ни войны у меня это счастье не смогут отнять. Я не знала тебя, мой Господь и Спаситель, человеческой мудростью в мире жила, но хотелось порою кого-то спросить мне, кто меня защитит в этом мире от зла? Среди людских голосов, среди музыки шумной, среди песен и смеха, что громко звенел, было так одиноко душа моей юной, было так безнадежно и холодно мне, было страшно и пусто, и горько, и плохо, и никто не сумел бы тогда мне помочь. И ждала иногда я последнего вздоха и желала уйти в непроглядную ночь. Я не знала, как жить и к чему мне стремиться. Я от боли душевной рыдала не раз. Приходилось мне мокрые прятать ресницы то от близких подруг, то от маминых глаз. Мне казалось, что все вокруг черного цвета, но ты в сердце мое постучал, Иисус, и оно озарилось потоками света. Я с тобой, я дышу, я живу, я молюсь. Ты мне дал без условий, без меры, без платы столько милостей чудных и столько даров. Иисус, как с тобой я сегодня богата. Подарил ты мне веру, надежду, любовь. Никогда одинокой теперь не бываю. Ранним утром и вечером, ночью и днем ты со мной, Иисус, не уйдешь ты, я знаю, как отрадно, Господь, быть с тобою вдвоем. Ни болезни, ни голод, ни скорби, ни войны эту радость не смогут отнять у меня. Мне с тобой, Иисус, так легко, так спокойно, и в душе полный мир, благодать, тишина. Аминь.